Здравствуйте, друзья! Добро пожаловать на мой канал Дом и сад. Меня зовут Александра. В этом видео я хотела бы показать томаты, которые рекомендуют для посева на рассаду мои зрители, мои читатели. Думаю, многим будет интересно, потому что это ценнейший опыт, которым можно воспользоваться, если у вас есть такая возможность. Среди этих томатов самые разные, есть и гибриды, есть и сортовые, но большей частью сортовые. Это то, что я собрала. Конечно, я не все нашла, но то, что смогла найти, я вам сейчас покажу. То, что зрители рекомендуют выращивать и очень хвалят эти томаты за их урожайность и неприхотливость. На первом месте вот такой томат, называется он «Видимо-невидимо». Кстати, был комментарий, кто-то из зрителей написал, что он выращивает этот томат. Я спросила, так какой же сорт? А он говорит, так и называется сорт «Видимо-невидимо». Вот такой вот томатик круглый. Теперь у меня есть еще одна упаковочка, я буквально вам тут процитирую. Урожайный сорт для открытой почвы и пленочных теплиц, то есть его можно выращивать в теплице. Формирует 15-16 плодов весом 200-300 граммов. Плоды красные, круглые, гладкие, плотные, не растрескиваются. Сорт характеризуется повышенной устойчивостью к заболеваниям, и урожайность при хорошем уходе достигает 5 килограммов с куста. Выращивают рассадным способом. Вот такой вот томатик. Не знаю, к сожалению, высокий он или невысокий. Отдельно напишу, посмотрю в интернете и напишу вам, чтобы вы знали. Так, следующий томатик, который порекомендовали зрители, это томат кибец. Это вот такая сливка перцеобразная. Очень ранний сорт, 68 дней, урожайный. Куст среднерослый. То есть где-то его высота будет 1,5 метра, я думаю, не больше. Или даже если в открытой почве, то около метра. Ну, подвязать все-таки, мне кажется, придется. Дальше, что пишет здесь фасовщик семян, я бы так сказала. Выращивает его рассадным способом. Плоды весом до 60 граммов. Можно выращивать и безрассадным способом. Норма посева семян, парник с пикировкой 6-8 грамм. Без пикировки 3-4 грамма на квадратный метр. Ну, как обычно, рассаду высаживают в первой, во второй декаде мая в открытую почву. А посеять можно безрассадным методом при температуре плюс 13, плюс 15. Если грунт прогреется до такой температуры, то можно уже, конечно, сеять. Расстояние между рядами этого томата надо выдерживать примерно в диапазоне 70 сантиметров. Это томат кибец. Дальше смотрим. Еще вот такой томат мне предложили. Называется Rio Fuego. Тоже вот такая сливочка. Я взяла 4 упаковки. Красивый такой томат. Небольшой. Тоже он раннеспелый. Период от всходов до начала созревания 110 дней. Растение высотой 60-80 сантиметров. То есть это низкорослый томат, который просто имеет кустовую форму. Все просто. Сеять его очень легко. Плоды массой 110 граммов. Можно и в свежем виде кушать, и консервировать. Ну и дальше такие хорошо нам известные томаты, как Дебарао красный. Это высокорослый томат. Его, я думаю, знают все огородники. Но он среднепоздний. Это те томаты, за которыми придется ухаживать поллета. Имейте себе в виду. Высота у него до 2 метров. Достаточно высокий. Я их выращивала раньше. Сейчас как бы я немного отказалась. Но в этом году хочу повторить. Вспомнить на вкус. Плоды овальные, сливовидной формы, красного цвета, мясистые, сладкие, массой 60-90 граммов. То есть такой, он небольшой такой томатик. Еще такой же я взяла томат Дебарао оранжевый. Ну и любимец всех покупателей рассады, потому что он имеет красивейшую рассаду, такую крепкую, достаточно с толстой ножкой. Это томат волгоградский. Я думаю, он многим известен.
Я особо его как бы не люблю, но купила, чтобы опять же вспомнить вкус. Он среднеспелый, 116-120 дней, низкорослый, 70-100 сантиметров. Он действительно низкорослый такой. Листья у него такие прям бархатистые, красивые, такой сочно-зеленый цвет у листьев. Плоды большие, 90-150 грамм и отличные вкусовые свойства. Ну, как будете кормить, сколько солнца будет, так он будет, таким он и будет вкусным. Ну и еще из тех томатов, которые рекомендовали зрители, это вот томат Брисколино. Это гибрид компании SSM. Он такой мелкий томатик, низкорослый томатик, коктейльного типа. Очень ранний, 88-94 дня. Вегетационный период до момента начала созревания. Плоды имеют небольшой вес, 30-40 граммов. Можно собирать прямо целыми гроздьями. Ну, сейчас любят люди, когда продаются томаты, вот в виде таких гроздьев. Слушала я отзывы, очень урожайный томат, рекомендую попробовать. Я купила 20 штучек. Попробую посею для открытого грунта. И вот еще этот томат, он называется Yellow River. Это мой любимчик. Я его уже выращиваю не первый год. Тоже низкорослый томат, желтая сливка, очень урожайная, практически не болеет. Плоды красивейшего такого лилового, красивейшего лимонного цвета. Это американская компания United Genetics. Очень урожайные, вес 65-70 граммов. Вкуснейший он, но немножко как бы жестковат. То есть вы прям, чтобы он расплывался, он не будет расплываться у вас под зубами, надо будет его так кусать. Ну, вот такой вот обзор получился тех томатов, которые рекомендовали зрители. Ну, от себя я добавила вот Yellow River. Ну и, наверное, Волгоградский, чтобы как бы какую-то лепту и свою внести. Ну что ж, у меня на этом все. Спасибо за просмотр. Не забудьте подписаться. Хорошего урожая. Всем пока-пока. До скорой встречи.